Готовиться к летнему сезону сотрудники водоканала начали еще полгода назад, и на сегодня хозяйство готово на 80%. Остальные 20% руководство предприятия оставляет на форс-мажоры, которые могут произойти в любой момент. Работники водоканала провели ревизию всех сетей, которые находятся у них на балансе, а также заменили насосы с зимних на летние. За последний месяц мы успели уже заменить где-то в среднем 20-25 насосов на ГНС, Кантышева и Харланова. Также часть насосов у нас и после ремонта, и закупленные с нуля, ну их меньше всего, конечно, уходят на Альтиево. Альтиевская насосная по разводящим. Есть локальные скважины, там около 20. Водозабор Магаз Плиева, водозабор Магаз Барсуки. Там тоже вот расходная часть и замена на более мощные насосы ведутся работы. Лето только наступило, а жители Плиева уже столкнулись с отсутствием воды. Еще неделю назад были обращения, что воды нет, и сотрудники водоканала выехали туда, выявили причину и устранили ее. Принято целый ряд мер, вот электрооборудование помощнее они подключили там, и удалось поднять давление с 7 где-то до 14. С 7 до 14 – это большая разница. А после того, как все эти работы были проделаны, в основном местах, которые в Плиеве не было воды, она сейчас доходит и поступает исправно. Но остаются, особенно новострои. А вот будет ли вода в Плиево, когда настанет летняя жара? Этот вопрос, по мнению работников водоканала, зависит в том числе и от самих жителей Плиева. Вода будет, конечно, вопрос, где она будет и хватит ли ее на всех. И вообще основная беда, я это не раз говорю, раньше мы обращались и по телевидению, обращались к имамам мечетей в населенных пунктах по телевидению, чтобы вели разъяснительную работу среди населения. Основная беда в этом у нас. Вот, основная беда и в этом, и аварии происходят именно по той причине, которую я сейчас объяснил. Вот это вот такое необдуманное расточительство вот с водой, вот обращение в летний период. И совершенно вот использование ее не по назначению. Стараются остудить плитки дворовые. Дома некоторые стараются остудить. Совершает вот полив огорода. Во-первых, ни в коем случае нельзя поливать огород сетевой водой, потому что растение гибнет от этого. Ее надо налить в накопитель, дать погреться на солнце сутки-двое, потом она только становится пригодной для того, чтобы поливать. Они швыряют шланг, включает воду и кидает ее на всю ночь. Но вот теперь представим картинку. 10 этих кранов, 10, если открыто, 15, это 150-я труба, лопнутая поперек, и вода уходит оттуда без удержа. А их не 10 и не 20, их сотни в населенном пункте. И живущие в тех районах, где вода доходит, они не дадут ей подняться до тех, которые живут выше и в труднодоступных вот местах. Вот есть жилмассивы, отдаленные новостройки. Расточительное отношение жителей к воде не единственная причина, почему нет воды в летнее время. Серьезную роль в этом играют и ветхие сети. Магистральный водовод, проведенный в 1996 году, исчерпал свой ресурс в 2010 и уже 12 лет работает сверх нормы. За этот период стенки трубы уменьшились настолько, что от небольшого увеличения давления моментально рвутся, а на ее ремонт уходят пару дней. Если мы производим сброс воды, например, на магистральной линии, на перегоне ГНС Карбулак, это 12 тысяч кубометров воды в этом водоводе. Если нам приходится сделать полный сброс, добыча 26 тысяч у нас средняя сейчас по ГНС, вот это как раз полсутки нам придется только забивать эту трубу. После этого приходится ее уплотнять, чтобы уже мы могли включить первый насос, второй насос и гнать ее дальше на Молдобек. Я сейчас имел в виду вот с места ликвидации аварии и забора воды, который мы сбросили перед началом ремонтных работ. Я этот период только имел в виду. А найти, полностью подготовить рабочую площадку для ликвидации, на это тоже время уходит. Это тоже у нас. Вот вы вышибаете нас из колеи, допустим, простое отключение или авария.
Все это сутки, двое, труба пустая, и нам ее обратно приходится нагнетать. Не одни сутки и не двое без воды сидят и жители Альтиевского округа Назрани. Несколько улиц района за каналом не видели воду уже около недели. Почему так происходит? Мощность, которую мы подаем воду, не рассчитана на те новостройки, которые у нас сейчас там страдают из-за отсутствия воды. Они не были учтены на тот момент, когда строились, вводились дополнительные мощности на Альтиевском водозаборе. Но меры приняты были. И я скажу, и затраты были огромные. Там 2 водозабора построено, Магаз-Плива, Магаз-Барсуки отдельно, к имеющимся дополнительно. Ежегодно тратятся и средства, тратятся и силы, и материалы, вводятся новые линии, все равно этого не хватает. И я вот говорю, вот повторяю каждый раз, и сам постоянно от этого страдаю, начальник ЭПУ об этом, и на телевидении я сам вот слышал, как он буквально вот взывает к людям, оформите свои дома. Когда вам говоришь об этом, вы не верите или думаете, что человек кривит душой и ищет себе какую-то выгоду. Не хотят оформлять, тоже, наверное, каких-то соображений. Но если они не будут оформлены, на них не будет рассчитана подаваемая мощность. Не только в воде, но и в энергии, и в газе. И сейчас вот мы стараемся растянуть ту воду, которую мы есть, и она очень часто не доходит до них. Но разводящие сети, которые там находятся, часто времянки, которые положены временно, это уже не наша вина, это вина органов местного самоуправления. Это должны отвечать за это главы администрации, они находятся у них на балансе, и прежде чем там раздавать участки, там уже должна быть вся инфраструктура. Там должны присутствовать и газопровод, и водопровод, и линии электропередач. Но это у нас никогда не бывает. И не должно быть подключения самого. Ну, конечно. И если бы все делалось вот так вот, норма закона, если бы у нас получалось бы это делать, никогда бы не было этих проблем. Они жалуются на нас, но у нас, я же говорю, мы 2 нормы воды на душу населения добываем и отдаем. И большей частью уходит в землю обратно. Именно по вине тех, которые живут в зоне доступа вот этой воды, в нижней части населенных пунктов. Проблемы с водоснабжением в летнее время возникают по всей республике. Часто без воды остаются жители сел Малгобекского района. Одно из таких – Акиюрт. Однако этим летом для жителей села такая проблема не должна возникнуть. Там установили 2 резервуара мощностью 100 кубов. Также построили и новую насосную станцию мощностью 30 кубометров в час. Сейчас совершенно независимо, не отключаясь от Псидаха, от Псидахской насосной станции, можно автономно подгонять воду уже на Акиюрт, совершенно без влияния на магистральную линию. Это нормально. Впоследствии мы его перезаключим на эти 2 двустычника, и он будет уже бесперебойно, уже не надо будет круглые сутки держать насосы включены. Более 400 миллионов рублей выделено на модернизацию Альтиевского водозабора. И это только на первом этапе. Во втором планируется выделить порядка 200 миллионов. И все это в рамках федерального проекта «Чистая вода». Работы сейчас там в самом разгаре. В 2 этапа строительства объект планируют полностью обновить. Альтиевский водозабор. Там дополнительно заборено 10 скважин. Проведена линия уже, вот, если вот ехать по Е117 автострада внутренняя, там видно трубы 500-го диаметра, и можно отследить, проезжая, докуда она доходит каждый день. Интенсивно идут работа выполняется качественно, на первый взгляд, а грехи выявляются же потом. И там где-то 60%, со слов начальника ЭПУ, основные работы там завершены, основные. Сделаны скважины, накопители, насосы 2-го подъема уже стоят на старте, и осталось уже доложить, куда планировалась магистральные линии. В плане в этом году это Плиево, на 23-й год Карабулак, и вот так далее. Там и должна линия пойти, насколько мне известно, на Средние Очелки, оттуда на Гайбек-Юрт. Вопрос с водоснабжением в прошлом году решался и в сельском поселении Троицкое. Там пробурили новую скважину глубиной 350 метров до артезианских вод. Теперь сельское поселение полностью окольцовано линией водопровода, и проблем быть не должно. Летом нехватка воды наблюдалась на нескольких улицах, в основном в новостройках. Муслим Ганиев, Асхаб Билакиев, Новости 24.